Салюдо! Обратите внимание на это стихотворение, потому что оно очень хорошо подходит на роль эпилога жизненного пути плачущего убийцы. Кто он? Об этом вы, быть может, узнаете много лет спустя. Вечный воздух ночной говорит о тебе. Будь спокоен, как ночь, будь покорен судьбе. В совершенном согласии с полетом камней, с золотым погасанием дней, будь спокоен в своей мольбе. Борис Юлианович Поплавский. Поплавский Борис Юлианович. В серый день у железной дороги низкорослые ветви висят. Души мертвых стоят на пороге. Время медленно падает в сад. Где-то слышен на низкой плотине шум минут, разлетевшихся в прах. Солнце низко купается в тени. Жизнь деревьев грустит на горах. Осень в белом сиянии неба. Все молчит, все устал, все ждет. Только птица вздыхает без дела в синих ветках с туманных высот. Шум воды голоса заглушает. Наклоняется берег к воде. Замирает душа, отдыхает, забывает сама о себе. Здесь привольнее думать уроду. Здесь не видят в мучениях его. Возвращается сердце в природу и не хочет судить никого. Muchas gracias.